Там я прокомментировал выходные боюсика, но я считаю, что он не выиграл. Сильно я долго в боксе, да, и по памяти могу рассказать, как Джо Руис Уис бы бился, или как и Руис, и Уис, они все Джо были. Не, он не выиграл. Вы подарили просто нашей стране эту победу. Я расскажу про другое. Я расскажу, как устроен криминальный мир бокса. Бокс это сплошной криминал. Его финансирует наркобароны, режимы, такие как Саудовская Аравия и им подобные. Они же все ж, видите, там эти сходки боксера, они все в кепочках, восьмиуголках, все на блатной козе. Ну, просто я в этом мире долго прожил. Поэтому, когда заходишь в какую-то федерацию бокса, начиная от Украины, начиная от вот этого нашего продиуса, да, винницкого бандита, и заканчивая, там и сейчас же на блатной козе там мурчат, в нашей Украинской федерации бокса. Как это работает нормально, чтобы это не кричать, это Саша в усик понадусы. Мне, мне, например, Ломаченко победил, ватный Ломаченко, комбосса. Я радовался за ватного Ломаченко, но он победил. Мне главное, это же сам процесс. Все. Потому что, если ты в спорте, для тебя важно, это честно, либо нечестно. А бокс это сплошные подставы, сплошные китки, сплошные договорники. Это с... И это был а очередной для лохов бой, они же договорились же ехать на рыбалку, и следующий матч реванш будет тоже опять на 200 миллионов. И мы вот эту <coughs>, дрочь и шнягу будем смотреть постоянно. А расскажу, как это работает. На примере, вот это сейчас же у них там 6 федераций, WBO, WBS, IBF, IBO, там и пошло, Но их много. И все это держит наркомафия и криминал, эти федерации, международные боксы. А начинались они с федерации IBS. Эту IBS... А я покажу, откуда стрелочки рисуются. Были такие замечательные люди в США. Это... Сейчас я вам скажу их. Это был Дженовезе, знаменитый лидер мафии. Да. Потом его были помощники Фрэнки Карбо, это был Фрэнки Блинки Лерму, и это был Трумэн Кэлла Гибсон Младший. А перед ними был еще Ротштейн, это уроженцы, сейчас я опущу, секундочку. Чтобы темнейшее трохи было. Ротштейн был, и они создали, увидели, они открыли тотализатор, сначала он был подпольный, потом это стали вот эти беттенговые компании. Должны понимать, что эти все беттенговые компании держат криминальный мир. Они все работают с офшора, регистрируются в Нигерии, в Агосе каком-то и везде, и т.д. И, и потом они создали эту систему, когда были тотализатор и, и договорные бои. После этого... После этого они создали организацию IBS. Ротшейна, например, посадили, но Карба продолжал работать. Они создавали как это? Они создавали, например, руки Марчана, своего боксера, под которого должны были все проигрывать. Если ты не проигрывал, тебя убивали. И либо перебивали тебе ноги. Либо не давали лицензию на бой и принимали ставки. И так это работа очень долго. Вот этот фильм про бутлегеров, мы же когда смотрим, то в Атланте этот был Демси, он же всегда входил в обнимку со всеми бандитами. Заметный бой был, когда вот, например, Джерси Джо Уолкотт мог победить Рокки Марчана. Ну, к нему пришли, сказали, что пацан всегда приходил Палермо. И Палермо говорил, пив паху и умирает зайчик мой. Все. Они эту систему выкупили и возглавил... Там у них был такой, у него была кличка Ботаник в ФБР, в очках такой пацан бегал. И он собрал, получается, был один из боев, в котором парень чернокожий выиграл и сказал, меня хотят убить Палермо, и ну, сделайте что-то с этим. А потом еще создался клан такой же самой черной мафии, которая принимала тотализатор. Они были, например, опекунами всех черных боксеров знаменитых. Это Джо Фрейзера, Формена, братьев Спинсов и Мухаммеда Али. Это был Майкл Икс и вот этот Ад... а... Адеваджа, он такой в, к... в берете ходил, возглавлял конгресс мусульман э... Э... США. И многие смотрели фильм, когда Майклу Инсу сказали, что отвалю от Мухаммеда, мы делаем эти бои. Вот они проводили бой в Конго, в Заире, <клых> Формена и этого... И Мухаммед. А спонсором кто был боя? Конга, там был диктаторский режим Конга в Заире как раз. А спонсором боя был молодой Мамара Каддафи. Да. Так это работает. Вы должны это понимать. И в общем возглавил эту борьбу с этими подпольными беттинговыми компаниями. Тогда они были подпольные. И боксерами типа, типа Рокки Марчана и мафии этой, против Куана Карба и Венеджеза. Э, брат э, Кеннеди. И брат Кеннеди их всех осудил, и в принципе вся верхушка, которая я э, э, начиная от Джина Винаджеза и заканчивая Карба, Фрэнк Карба, им всем дали от 25, 25, 10, 15 лет. И все поехали на каторгу. Все. И когда они развалили этот, и отозвали лицензию IBS, и когда Кеннеди младший развалил эту всю кухню. Мафия что сделала? Они... Опущу еще. Светит сильно. О, вот, вот так. Мафия, она создала, выехали за территорию США, и они создали вот этот первый ВБС-совет. Его возглавил чудак, который занимался всякими грязными делишками. По наркоте. Ну, что такое клан Мексики? Вот эти, Синалола и другие. Это сплошная наркомафия, торговая для людьми. И у них там был такой, сейчас я вам скажу, дай бог, я его сбросил. А, ну, еще у чернокожих Дон Кинг стал этот промоутер по этим всем делам. Дон Кинг начал свою деятельность с того, что он просто убивал людей, выбивал долги. У него была компания, которая занималась рэкетом. Он дважды только осужден за убийство людей. Но из-за хороших адвокатов везде доказывали, что это была самооборона. Но он выбивал долги, приходил и убивал. Это Дон Кинг но он потом после Малькома Икса занимался делами вот этих всех боксеров. Начиная от Холлифилда, заканчивая Майком Тайсоном. У него только 30 судимостей Дона Кинга. Запоминаем, да? И Дон Кинг это такой человек, который жмет руку Дональду Трампу. Он такая удивительная страна США. Их не один из самых главных боксеров этого клана Фрэнка Карба был Сони Листом. Сони Листон, он сам, они его взяли в тюрьме, он начал заниматься в тюрьме боксом. И потом они его ставили на поставные бои. И когда у Мухаммеда был бой с Сони Листоном, то Сони Листону перчатки смазывали керосином и специальной жидкостью, чтобы Мухаммед Али терял зрение. Потом же они создают эти организации Всемирную боксерскую организацию ВБО ее возглавляет Хильберто Мендоса в Венесуэле. Запоминаем. Они открыли ВБО в Венесуэле. Они открыли. Еще есть такая организация, возглавляет Уильс Батиста Саласа. Все они переехали в Южную Америку и в Мексику. И сейчас ВБС позволяет этот ливанец, я его забыл фамилию. Просто кто можете зайти на мой телеграм-канал и посмотреть это. И этот ливанец, вот этот ж пояс был, побоксировали под ВБС флагом. Вот этот ливанец, он переехал ливанско-арабского происхождения чуда, который дружит с наркомафией, в Мексику. И в Мексике открыли организацию ВБС, WBC. Это деньги сплошные только наркомафии. И под этим флагом, вот я как раз боксировал Усик и вот этот кокаиновый король ирландский Тайсон Фьюри. Все. Вот этого президента, президента ВБС называют платной сучкой Дона Кинга. И там сплошные разбирательства журналистов в договорных боях ВБС. ВБС самая грязная организация боксерская в мире. Просто надо читать международную прессу. Да, на их бои приходят Андрюша Шевченко, Кристиану Роналду, Неймар. Но это просто шоу для все рады. Проигравший получил 50 миллионов, выигравший получил, выигравший получил 50, проигравший 100. Поехали на рыбалку, завтра будет матч-реванш. Так это работает. Но в бою, который я видел своими глазами, Утик не выиграл. Он его по очкам проиграл. При прекрасном девятом раунде. Но одного раунда было мало. Вот и все. Поэтому все, кто там на меня налетели и пытались оскорблять. Или в, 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 урод, в уродливой форме ну, там, писать типа культурно, но что я дегенерат. То я вас всех забанил начиная от телеграма до этого до Ютуба. У меня была охота на изюбря. Особенно охотился на Романа. Сплыл Роман, я на него охочусь везде в Телеграме. И он везде был забанен. Поэтому это так работает. И сейчас, так как они моют эти все грязные деньги, они все эти IBF, там кроме IBF, IBF, по-моему, открыт США. Все остальные организации эти мойки, они открыли в странах, на которые особо не распространяется законодательство США и проворачивают там все свои грязные делишки. <къем> Если им надо насобирать куш 200 миллионов, они его отобьют, то они деньги быстро находят. Так, перехожу дальше на... Главное, что мы порадовали за нашего Сашку, он нам какие то миллион долларов отдаст на ЗСУ, и это очень хорошо. Я лично за него искренне рад, что парень из бедной семьи, любящий московский патриархат, который показывает дикпики по телефонам, добился таких успехов, молодец. Вот честно рад, по-человечески не завидую. Главное, чтобы он эти деньги потратил с толком, и все его детки получили от этого огромное удовольствие, выросли, получили наследство. Чтобы Саша не разбазаривал это наследство, как Майк Тайсон, или, например, Холлифилд, они сейчас нищие. И как это, тот Ковалев боксировал в Антеркарте у Саши, у него было 12 миллионов долларов, он все просрал в Челябинске своем. И сейчас опять выходит уже в 40-летнем возрасте на ринг, и его бьют там просто как промокашку.